Это что это такое в кружке? Интересно. Ёшенька, тебе удобно там, да? Что ты там делаешь? Ёша, ты что там делаешь? Ты что делаешь, Ёша? То в арбузе, то в яблоках покупается, теперь в чае. Да. Кого ты похож, Ёша? Это же ужас какой. Весь чинка в чай. Да на кого ты похож? Кто там? Кто там у тебя?